Добрый вечер, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Как правило, мы с вами встречаемся утром, но сегодня я приняла решение выйти на прямой эфир, на котором ответить на самые злободневные вопросы, которые сегодня у нас возникают, как в сфере не только коронавирусной инфекции, но и в целом социальной сферы, куратором которого я являюсь как заместитель председателя правительства. Начну я традиционно с оценки санитарно-эпидемиологической обстановки в республике. На сегодня в санитарно-эпидемиологическая ситуация в республике остается стабильно напряженной и находится под полным контролем органов государственной власти и органов местного самоуправления. А в целом порядка 20 тысяч граждан республики, относительно них выявлено заболевание коронавирусом, часть из них являются лишь только носителями, часть из них, соответственно, находится у нас на больничных койках, часть лечится амбулаторно. Есть ряд вопросов, которые всегда будут и остаются актуальными. Основным таким вопросом, конечно же, который всегда касается всех, и все его хотят услышать, есть ли какие-то прогнозы относительно окончания вот подобного рода, непосредственно самой пандемии, которая на самом деле произошла в целом во всем мире. Наверное, сегодня нужно говорить о том, что ситуация, она характерна для всего мира, и является испытанием для всего человечества. Поэтому, конечно же, сам по себе вирус, он является сезонным, как вы видите. Сейчас мы, соответственно, на второй волне сезона этого вируса. Только что пришло сообщение от слушателя нашего абонента или того, кто вышел, вообще активного участника, видимо, социальных сетей. Вопрос был связан с тем, что он признался, что он является носителем вируса и его распространяет. Хочу предупредить, что в данной ситуации, если вы являетесь носителем вируса и его распространяете, это не является правомерным поведением на территории Российской Федерации. Тем самым вы ставите под угрозу жизнь и здоровье людей вообще, которые с вами рядом. У нас потихонечку начинает, я так понимаю, подключаться к нашему прямому эфиру. И, соответственно, видимо, готовится, чтобы задать те или иные вопросы. Говоря о сегодняшней ситуации по коронавирусу, необходимо обратить внимание на то, что мы потихонечку сегодня заходим еще в один сезон, который называется гриппозный сезон. И разрешите вас от имени правительства призвать к вакцинации против гриппа. Сегодня у нас, в принципе, республика достаточно неплохо выполняет все показатели по вакцинации против гриппа. И, соответственно, сегодня в городе Якутске поступила вакцина. И, соответственно, я все-таки призываю, хоть это и добровольное дело, прийти и провакцинироваться. Сама я провакцинировалась в городе Алёкминске, когда на одном из прямых эфиров узнала о том, что в Алёкминске очень много отказников. Добрый вечер всем. Готова отвечать дальше. Давайте тогда еще определю, пока, к вечеру собираетесь задавать вопросы. Достаточно часто и наиболее популярным вопросом является, как раз поступил вопрос, связанный, почему бы в школах не перейти на удаленку. В данной ситуации необходимо обратить внимание, что в соответствии с Конституцией Российской Федерации государство гарантирует образование в тех формах, которые определены соответствующим федеральным законом. Федеральным законом определены как формы очного образования, которое является традиционным на территории Российской Федерации, так и различного рода формы удаленного. Непосредственно удаленной формы. Если сегодня
исходить из того, что все школы должны перейти на удаленку, я думаю, что достаточно сложно будет обеспечить качественное образование. Мы должны обеспечить нормальную, безопасную школу. Куда обращаться, если сын работал в ковидной бригаде, но ему не выплатили? А сам работник ковидной бригады прежде всего должен обратиться, значит, соответственно, либо в профсоюзы сегодня можно обратиться, либо мне написать в личку для того, чтобы я разобралась в ситуации. Я на каникулы очень хочу отправить ребенка к бабушке на север, как защитить родных и какие меры профилактики. Ну, я не рекомендую вам отправлять ребенка на север, не потому что там сложная ситуация или не сложная ситуация. Значит, хотелось бы, чтобы все-таки воздержались, потому что дети являются бессимптомными носителями, и поэтому легче переносят. Мы уже это говорили не раз. Ну и, соответственно, значит, для лиц пожилого возраста это значительно тяжелее. Когда начнется, значит, лечение, когда начнется вакцинация в Якутии, в целом мы ждем общероссийской вакцинации, и, соответственно, Якутия уже проработала вариант логистики, продвижения, передвижения самой по себе вакцины здесь. И, соответственно, как только вакцина начнет нам поступать, мы ее начнем. Начнем вакцинацию, об этом скажем. А платное или бесплатное лечение на ковид? Лечение на ковид бесплатное, не только стационарное, но и амбулаторное. У нас в семье никто и не болел, и это здорово, что у вас в семье никто не болел. Но в любом случае вы контактируете с людьми, которые рядом, и прошу просто воздержаться от излишних передвижений. Как врачи справляются с такой сумасшедшей нагрузкой, передавайте им от нас большое человеческое спасибо. Может быть, нужно чем-то помочь. Сегодня утром как раз я общалась с главными врачами наших больниц, общаюсь практически каждое утро, особенно там, где есть какие-то определенные проблемы. Наверное, они сами, значит, только они сами могут сказать, откуда они берут человеческие силы для того, чтобы справиться с этой нагрузкой. И я не устаю передавать им наше человеческое спасибо. Чему можно помочь? Я, наверное, сегодня, значит, хотела бы, знаете, попросить, может быть, и буду просить об этом и Министерство предпринимательства Республики, поставить елки возле наших центральных районных больниц, особенно инфекционных отделений, для того, чтобы и у них был праздник. Не будет ли больше проблем с лекарствами в аптеках? Я хочу обратить внимание на то, что проблемы с лекарствами в аптеках, они иногда возникают по разным обстоятельствам, причинам, мониторим мы их практически ежедневно, стараемся урегулировать вопросы и, соответственно, особенно это касается, значит, непосредственно наших северных территорий, там действительно сложнее, но мы вовремя успели, в общем-то, все завести. Там, где нет, мы сейчас в персональном порядке завозим лекарства. Ну, что касается здесь города Якутска, определенные перебои были, но стараемся их урегулировать. В целом, какие прогнозы по действию вакцины и насколько она будет эффективна, ведь вирус короны мутирует медленно. Здесь, наверное, знаете, можно сказать, что мы все столкнулись с этим вирусом первый раз. И поэтому, по сути дела, это испытание. Испытание для всех, и поэтому ответить на как она будет действовать медленно. Я уверена, что она эффективна, так как она прошла все непосредственно испытания. И, значит, соответственно, от этого будет зависеть ситуация. Ольга Валерьевна, смотрю ваши брифинги, вы всегда хорошо выглядите. Поделитесь секретом, как вы все успеваете. Рано встаю, давайте так. Добрый вечер. Планируете ли вы еще командировки? Если да, то в какой район? Вчера я пообещала главе, соответственно, значит, и обсудила с оперативным штабом республиканским необходимость выезда в Ленский район, поэтому следующая поездка, соответственно, будет в Ленский район.
Добрый вечер, Ольга Валерьевна. Какой должна быть реабилитация после болезни? Реабилитация после болезни ковидной, она должна проходить как медицинская реабилитация. Сегодня одни из первых по стране мы приняли решение о том, что реабилитация проводится в городе Якутске. Значит, реабилитация проходит в Мегино-Кангаласском районе и, соответственно, кроме реабилитации в Мегино-Кангаласском районе, мы будем открывать реабилитационное отделение в Нербинском районе. Ну, тут мне пишут одновременно, что у нас сейчас идет бюджетный комитет республики, на котором рассматривается, непосредственно в том числе изменения в территориальный фонд медицинского страхования, в котором мы впервые заложили увеличение помощи по паллиативной помощи, и, соответственно, на следующий год мы усилим это направление, потому что постковидная реабилитация для пожилых граждан идет достаточно сложно, и она требует особого внимания. К вечеру постепенно у нас устают все. Я не знаю, какая у меня вебка, даже не знаю, о чем идет речь. Иногда я совсем не владею какими-то такими молодежными сленгами. Говоря еще о лекарствах в аптеках, я все-таки хочу обратить внимание, что есть у нас рекомендации, которые мы выдаем, которые должны граждане непосредственно принимать. Я очень прошу не заниматься самолечением, потому что иногда это вызывает определенные последствия. И у наших больниц уже есть негативный опыт работы именно с теми случаями, когда люди пытаются самолечиться от коронавируса в том числе. У него достаточно такая сама по себе клиника, близкая к острым респираторным заболеваниям. И я думаю, что, наверное, те, кто особенно переболел, очень много рассказов существует. У каждого свое течение заболеваний в зависимости от состояния организма на тот или иной момент, в зависимости от иммунитета, в зависимости от заболеваний. Почему про учителей ничего не сказали, что они не люди? Я всегда говорю про учителей, говорю о том, что необходимо в обязательном порядке, чтобы учителя у нас предохранялись с точки зрения и ношения масок, и, соответственно, для них специально органы местного самоуправления создают такие условия, чтобы они не заражались. Адаптировалась ли я к новому формату работы через ВКС? Какие минусы у такой работы? Вы же все же очень много контактируете с людьми. Мне очень тяжело работать через ВКС. Когда я не вижу глаза человека, когда я не могу понять эмоцию его до конца, очень сложно и держать аудиторию. Поэтому я честно говорю, что работать через ВКС очень сложно. Как вы проводите свои выходные, есть ли они у вас? Я живой человек, конечно, у меня есть выходные. Но любой выходной у меня начинается с информации с наших больниц и с разрешением необходимости, возможно, каких-то ситуаций. Говоря об учителях, я бы хотела еще продолжить эту тему. Ведь обратите внимание, сразу еще в марте месяце, в апреле уже начали разрабатываться рекомендации Роспотребнадзора по тому, как должна быть устроена традиционная школа для того, чтобы минимизировать риски заболевания и риски заражения именно в школе. Определено, что дети должны ходить в школы в разное время. Учителя должны воздержаться от контактов друг с другом. Для чего это сделано? Это сделано для того, чтобы, если возникает ситуация, когда кто-то заражается или кто-то приносит вирус в школу, то завирусован должно быть как можно меньше контактных людей. И поэтому непосредственно мы сегодня идем на том, что часть детей учатся очно, часть учится дистанционно, передвигаются группы. Главная задача в этой ситуации именно апробировать традиционную форму, но уже непосредственно с соблюдением всех ограничений.
Все школы нашей республики были оснащены рециркуляторами. Было очень много споров, значит, непосредственно относительно, должны учителя носить маски или не должны носить. Но все отражено непосредственно в самой по себе, отражено в постановлении Роспотребнадзора. Что касается вакцины от ковид. Вакцина от ковид однозначно бесплатная. Кроме того, на днях председатель правительства Михаил Мишустин подписал постановление, по которому отнес вакцину к категории тех лекарств, которые относятся к жизненно важные лекарства. Это значит лекарства с государственно регулируемой ценой. Поэтому определенного рода гарантия, что непосредственно даже если она и будет в какой-то мере поступать, возможно, на рынок, но цена будет фиксирована. Для граждан, для всех, как и любая вакцинация, она будет являться и добровольной, и бесплатной. В целом нужно обратить внимание, что в республике каждый год принимается так называемый прививочный календарь. Календарь прививок, в котором непосредственно у нас предусмотрены несколько видов прививок. Он утверждается на санитарно-эпидемиологической комиссии, в которую входят представители всех министерств и ведомств. И если, например, год назад основная проблема, с которой мы боролись, в принципе, в Якутии, являлась низкая настороженность по кори, и, соответственно, наши непосредственно, больные, которые попали, оказались коревыми, это были в основном те, кто в свое время не поставил прививку от кори. То вот сейчас непосредственно уже, тогда вспышка была локализована, то сейчас у нас есть и прививка от кори, для старшего поколения от пневмокока, сейчас идет гриппозная вакцинация, ну и также наступит, видимо, вакцинация от коронавируса, она также войдет, возможно, в календарь прививок как таковой. По повторному заражению коронавирусной инфекцией я не могу точно сказать, так как не являюсь непосредственно специалистом Роспотребнадзора, не являюсь медиком, подтверждаются или возможны ли рецидивы по коронавирусу сейчас. Об этом очень много говорят. Есть разные позиции и, соответственно, более четко можно будет говорить через 2-3 месяца. Помимо наличия лекарств в аптеках ведется ли контроль за инструментами. Очень сложно найти градусники. Стоимость ртутного, по слухам, доходит до 500 рублей. Ну вот у нас как раз градусники оказались среди... Уже не первый раз мне задают этот вопрос. У нас непосредственно в НИРБе мне задавали этот вопрос. Он связан именно с тем, что есть определенного рода на обычную ситуацию производства того или иного инструмента или производства того или иного лекарства. Вот если относительно лекарств противовирусных увеличение производства по стране прошло, то относительно тех же градусников просто-напросто через некоторое время производство подтянется. Все достаточно просто. Что касается ответа на вопрос, почему разнятся данные между данными оперативного штаба федерального и республиканского по смертности. Вот когда задают эти вопросы, то необходимо обратить внимание, что в любом случае смертность как таковая есть. И чтобы данные для себя совпали, нужно лишь только время. Время их поступления, время выявления. Но сами по себе данные, они у нас, например, сегодня есть в республике больше 15 случаев, когда есть сомнения в том, что является диагнозом по подтверждению. В общую статистику мы их пока включить не можем. То есть есть ряд нюансов, из-за которых эти данные расходятся. Иногда возникает вопрос, что скрываются эти данные специально, происходит некое замалчивание. Просто-напросто мы сегодня разумно должны понимать, что смысла в этом замалчивании нет. В любом случае люди умирают, и очень плохо, что это происходит. Когда можно приступать к занятиям спорта, если переболел коронавирусом? Есть однозначно комплекс спортивных мероприятий,
когда, который касается дыхательной системы. Сама же спортивная нагрузка после того, как человек переболел коронавирусом, она непосредственно исключается. Есть ли взаимосвязь между группой крови и частью протекания коронавируса? Прочитала, что легче всего переносят люди со второй группой крови. Вы знаете, я тоже читаю очень много медиков. Сегодня мне это интересно. Давайте любые выводы будем делать чуть-чуть попозже. Да? Есть какие-то определенного рода локальные исследования. Их, безусловно, интересно слушать. Но давайте пока брать их за догму, невозможно. Каков потенциал восстановления легких? Могут ли они восстановиться на 100%? Мне сложно ответить на этот вопрос с достоверностью на 100%, так как я не являюсь медиком. Еще раз повторяю, с точки зрения потенциала восстановления легких, наверное, зависит от организма человека и последующей реабилитации. Так я знаю, что реабилитация, которая у нас происходит в Абалахе, с теми методами, которые есть, она способствует последующему восстановлению легких. Есть же у нас непосредственно более тяжелые случаи, когда человек остается зависимый при поражении легких, зависимый от постоянного, необходимость возникает у него по нехватке кислорода, и он зависим от кислородного концентратора. Как формируется статистика? Нет ни одной цифры, которая бы рисовалась, складывалась оперштабом или же непосредственно бралась из каких-то непонятных данных. Все цифры, сама статистика по заболевшим коронавирусом, она сегодня формируется из данных Роспотребнадзора по Республике Саха-Якутия. И, соответственно, эти данные рано утром, очень рано утром, он непосредственно подается в оперативный штаб, эти данные, и, соответственно, эти данные затем впоследствии я в 12 часов озвучиваю на брифинге. Это данные со всех лабораторий, получивших полную верификацию, соответственно, они даются. Наверное, у вас сейчас самый тяжелый период в жизни, разные периоды в жизни бывают, я работаю. Так, вот еще был один вопрос, на который я немножечко избежала. Этот вопрос, я признаюсь, да? Этот вопрос касался, когда мы откроем спортивные учреждения для того, чтобы люди занимались бегом. И там указывалось один из залов спортивных. Относительно спортивных залов. Достаточно долгое время Министерство спорта Республики вносило в оперативный штаб предложение об открытии спортивных и залов, и непосредственно спортивных учреждений. Какова была моя позиция относительно, как заместителя руководителя оперативного штаба? Во-первых, я уверена в том, что открыть спортивные залы и, дорожки наши спортивные необходимо было, и более того, необходимо было открыть их для того, чтобы рано утром могли гулять наши пожилые граждане. Этот вопрос не раз ставился, и министр спорта говорил о том, что эта проблема решена. Второе условие, которое должно было выполнить Министерство спорта Республики Саха-Якутия, это под их персональную ответственность обеспечить такие условия в спортивных учреждениях, чтобы там не было очагов заражения. И так 3 недели мы отработали. Сегодня заместитель министра спорта подчеркнул ситуацию, в которой указал, что за 3 недели у нас есть определенного рода подозрение на то, что есть 2 тренера, которые заболели, и есть, соответственно, детки, которые в результате этого заболели. Кто из них принес вирус, были ли тренера, либо дети, это, естественно, уже история Роспотребнадзора. Но задача Министерства спорта при открытии непосредственно всех объектов была только одна – обеспечить безопасные условия занятия в спортивных залах. Поэтому до завтра мы ждем объяснения от Министерства спорта для того, чтобы понимать, где допущена ошибка. Мы понимаем, что мы все находимся на определенной стадии такого испытания для того, чтобы обеспечивать безопасность.
Так, вот у меня возникла секунда для передыха. Я хотела бы обратить внимание на то, что когда мы говорим о реабилитации коронавируса, то сегодня, значит, общие наши программы во многом еще зависят и от того, какая возможна быть физическая нагрузка в зависимости от возраста. И на базе сегодня Республиканской больницы номер 3 гериатрического центра, значит, есть у нас, значит, индивидуальные программы реабилитации. Они, соответственно, осуществляются на сайте, значит, РБ-3. Можно найти соответствующую ссылку, по которой пройти и получить индивидуальную программу реабилитации, где доктор, значит, прошедший соответствующую, значит, саму по себе программу, также даст индивидуальные занятия. Наши коллеги-медики, значит, на прошлой неделе закончили, сейчас находятся еще на стажировке в одной из московских клиник, которая занимается также борьбой с коронавирусом, и обратили внимание на то, что зарядка применяется там даже во время зарядка там применяется даже во время непосредственно, значит, тогда, когда люди находятся на амбулаторном лечении. Но этот опыт мы тоже изучим, обучимся и по возможности будем использовать, чтобы люди уже выходили и знали, какую зарядку нужно делать. Бассейны открыли, говорили, что открыли, это верная информация. Да, это верная информация. Нам поступало в оперативный штаб, значит, достаточно рано предложение об открытии бассейнов еще с сентября месяца в целях того, чтобы не, значит, получить вспышки по ангине, для того, чтобы там детки не замерзли. Значит, открыли их достаточно позднее, и они открыты, значит, сегодня у нас для секций детских, юношеских спортивных школ. Я понимаю, что вот те ограничения, которые сами по себе сегодня произошли в результате коронавируса, они, конечно же, во многом поменяли наш уклад жизни. И, конечно же, иногда прям хочется, ну, также где-то посидеть, поговорить, но уже есть какая-то определенная опаска, наверное, у каждого, потому что уже практически в каждой семье, я обращала на это внимание, возникают ситуации, когда кто-то заболел коронавирусом, кто-то потерял своих близких, либо это заболевание выступило детонатором для того, чтобы прогрессировало какое-то другое заболевание, которое являлось основным для этого человека. Просто-напросто сейчас наша задача помочь врачам, облегчить их труд и как можно меньше все-таки подвергать себя риску заражения. И для этого необходимо соблюдать, и в моем понимании сегодня прописаны все соответствующие ограничения указом главы Республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева. А это ношение маски, это соблюдение социальной дистанции, это соблюдение правил гигиены, мытья рук. И как с самого начала пандемии, с марта месяца, Маргарита Егоровна, значит, Игнатьева постоянно говорила о том, что если ваши руки были на каком-то столе, не трогайте их лицо. Потому что коронавирус мы сами распространяем это заболевание как таковое. Почему и были в свое время в том числе рекомендованы маски, вернее перчатки, но не всегда их можно, безусловно, носить, и тяжело их носить. Вот масочный режим, соблюдение дистанции, а самое главное все-таки вот такое ограничение по общению именно лиц старшего поколения, лиц с хроническими заболеваниями. Сегодня мы постепенно восстанавливаем плановую помощь в республике. Для нас это было болезненным моментом закрыть плановую помощь, ее приостанавливать. Но это дало возможность как раз медицине переориентироваться на лечение ковида, а значит сориентировать их в именно саму медицину в этом направлении, что было достаточно сложно. Но тем не менее плановое лечение мы сейчас, значит, продолжаем постепенно вводить через предварительную запись. Вот, наверное, вот такая вот у нас есть сегодня информация. Я смотрю, что больше нет вопросов. Я могу завершать или у меня фиксированное время? Да.
Спасибо большое, уважаемые жители республики, те, кто присоединился сегодня к моему прямому эфиру. Всегда рада вас видеть и желаю вам здоровья.